Сегодня в нашей школе проходит конкурс чтецов «Золотая осень». Первыми примут участие в этом конкурсе учащиеся 1 А класса. Бас Анна. Стихотворение «Я улыбаюсь солнцу». Стихотворение собственного сочинения. Автор Бас Виктория. Я улыбаюсь солнцу. Ни Насте, ни погоду. В окошке вижу я. Деревья опадают. Ковром лежит листва. И ветер волком воет. Бушует и ревет. А небо на окошке свои слезинки льет. Но я не унываю. Я верю в чудеса. И посреди ненастья вижу облака. А в ней сияет лучик надежды и тепла. И вдруг явилось солнце, и улыбнулась я, и спью я чашку полную осенней доброты, щепотку настроения и косточку любви. Пойду гулять с улыбкой и радостью в душе, ведь солнышко осеннее так улыбнулось мне. Владимиров Георгий. Константин Бальмонт. Осень. Вспевает брусника, стали дни холоднее. От птичьего крика сердце стало грустнее. Стоит птицы улетают прочь за синее море. Деревья блистают в разноцветном уборе. Солнце реже смеется, нет цвета в благовонии. Скоро осень проснется и заплачет с просонью. Чернова Ирина. Татьяна Бокова. Праздник урожая. Осень скверу украшает разноцветную листвой. Осень кормит урожаем птиц, зверей и нас с тобой. И в садах, и в огороде, и в лесу, и у воды приготовила природа все возможные плоды. На полях идет уборка, собирают люди хлеб, тащит мышка зерна в норку, чтобы был зимой обед. Сушат белочки кореньки, запасают пчелы мед. Варит бабушка варенье, в погреб яблоки кладет. Уродился урожай, собирай дары природы. В холод, стужу, непогоду пригодится урожай. Ильясов Александр. Татьяна Гусарова. Осень швея. Чтоб крошка земля без хлопот зимовала, ей осень лоскутная шьет одеяло. Листок аккуратно к листу пришивает, сосновой иголкой стежок подгоняет. Листочки на выбор, любой пригодится. Вот рядом с багровым лиловый ложится. Хоть очень по вкусу швее золотистый, сгодится и бурый, и даже пятнистый. Скрепляет их бережно нить паутины, так прежде чем это не сыщешь в картине. Сухова Анна. Автор Абрам Гонтарь. Осень в лесу. Осень лесу каждый год платит золотом за вход. Поглядите на осину, вся одета в золото, а сама лепечет в стыну и дрожит от холода, а береза рада желтому наряду. Ну и платье, что за прелесть, быстро листья разлетелись. Наступил мороз внезапно, и береза шепчет зябло. Прохудилась и у дуба позолоченная шуба. Спохватился дуб, да поздно, и шумит он мерзну-мерзну. Обмануло золото, не спасло от холода. Первый Б-класс. Саматохина Мария. Приготовиться Пышняк Кирилл. Ученица первого Б-класса Саматохина Мария. Татьяна Агибалова. Зашуршали под ногами.
Зашуршали под ногами листья с желтыми боками. Стало сыро, стало голо, собираться надо в школу. Я тетрадки еле-еле разместил в своем портфеле. Среди ягодок рябины, листьев, клена и осины. Среди желудей и сыроежек, и, наверное, олежек, мой сосед по парте спросит, что все это? Это осень. Пышняк Кирилл. Ученик 1 Б-класса Пышняк Кирилл. Борис, золотая осень. Осень сказочный чертог, всем открыта для обзора. Просеки лесных дорог, заглядевся в озера. Как на выставке картин, залы, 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 залы. Вязов, ясеней, осин, в позолоте небывалой. Липы, обувь золотой, как венец на новобрачный. Лик березы под фатой, подвенечный и прозрачный. Погребенная земля под листвой, в канавах, ямах, в желтых кленах флигеля, словно в золоченых рамах. Где деревья в сентябре на заре стоят попарно, и закат на их коре оставляет след янтарный. Где нельзя ступить во враг, чтоб всем известно стало, так бушует, что ни шаг под ногами лист древесный. Панфилов Юлиан. Ученик 1 Б-класса Панфилов Юлиан. Листопад, листопад, листья желтые летят. Желтый клен, желтый бук, желтый в небе солнце круг. Желтый двор, желтый дом, вся земля желта кругом. Желтизна, желтизна, значит осень не весна. Алешина Кристина, 1 Г-класс. Елена Благинина, улетаю метель. Скоро белые метели, снег поднимут от земли. Улетают, улетели, улетели журавли. Не слыхать кукушки в роще, и скворечник опустел. Аист крыльями полощет, улетает, улетел. Лист качается узорный, синяя лужа на воде. Ходит грязь грачихой черной в огороде по гряде. Осыпаясь, пожелтели солнца редкие лучи. Улетают, улетели, улетели и грачи. Комарова Полина. Игорь Мазнин. Посмотри, как день прекрасен. Посмотри, как день прекрасен, и как ясен небосклон, как горит под солнцем ясен, без огня пылает клен, и кружится над поляной, как жар птица лист багряный, и багряны, как рубины, рдеют ягоды рябины. В ожидании гостей, красногрудых снегирей. А на взгорке, в рыжих листьях, словно в пышных шубах лисьих, величавые дубы с грустью смотрят на грибы. Старые и малые, сыроежки алые и пурпурный мухомор посреди кротовых нор. День между тем к концу подходит, в красный терем спать уходит, солнце красное с небес, гаснут листья, меркнет лес. Недумова Софья. Иван Бунин. Листопад. Лес точно.
точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, веселый, пеструю стеной стоит над светлой поляной. Березы желтой резьбой блестят в лазуре голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют. То там, то здесь, в листве сквозной, просветы в небо, что оконца. Лес пахнет дубом и сосной, за лето высох он от солнца, а осень, тихой вдовой, ступает в пестрый терем свой. Сосина Арина. Семена Ольга. Я слышу дыхание осени, я слышу дыхание осени, прохладное, приторно свежее. Деревья с пурпурной проседью, ласками ветра изнеженные, кленами пахнут улицы, дождем и сырыми туманами, и небо печально хмурится, светясь облаками рваными, а яркие листья мокрые в ладони собрать хочется, и перед раскрытыми окнами рассыпать красками сочными. Хочу в тишине запутаться, от капель дождя спрятаться, пасая бродить по улицам, прозрачно и легко платится. Глусов Дмитрий. Автор Сергей Болонский. Стихотворение называется «В лесу». Кружат листья над дорожкой, лес прозрачен и багрян. Хорошо бродить с лукошком вдоль опушек и полян. Мы идем и под ногами слышим шорох золотой. Пахнет влажными грибами, пахнет свежестью лесной. И за дымкой туманной вдалеке блестит река. Расстелила на полянах осень желтые шелка. Через хвою луч веселый в чащу ельника проник. Хорошо у влажных елок снять упругий боровик. На буграх красавцы клены алым вспыхнули огнем. Сколько рыжиков, опенок за день в роще наберем. По лесам гуляет осень, краше этой нет поры. И в лукошках мы уносим леса щедрые дары. Ника, стали дни холоднее, и от птичьего крика в сердце стало грустнее. Стая птиц улетает прочь из осеннего моря. Все деревья блистают в разноцветном уборе. Солнце реже смеется, нет в цветах благовония. Скоро осень проснется и заплачет про солнце. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, веселый, пестрый стеной стоит над светлой поляной. Березы желтой резьбой блестят, лазуря голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеет. Тут-тут, тут-там, в листве сквозной, просветы в небо, что оконца, и осень тихую домой ступает, пёс летелем свой. Михаил Садовский. Осень. Березы косы расплели, руками клёна хлопали, ветра холодные прыщи и тополи затопали. Поникли ивы у пруда, осины задрожали, дубы огромные всегда, как будто меньше стали. Все присмирело, съежилось, поникло, пожелтело, лишь елочка пригожая к зиме похорошела. Вот осень, поспевает брусника, стали дни холоднее. И от птичьего крика в сердце стало грустнее. Стаи птиц улетают прочь за синее море. Все деревья блистают в разноцветном уборе. Солнце реже смеется, нет в цветах благовония. Скоро осень проснется и заплачет с просонья. Ой. Алексей Плещеев. Скучная картина. Тучи без царь.
дождик так и льется, лужа у крыльца, чахлая рябина мокнет под окном, смотрит деревушка сереньким пятном. Что-то рано в гости осень к нам пришла, еще просит сердце света и тепла. Егоров Савелий. Мазин Игорь Александрович, посмотри, как день прекрасен. Посмотри, как день прекрасен, и как ясен небосклон, как горит под солнцем ясен, без огня пылает клён. И кружится над полями, как шар птица, лист багряный, и багряный, как рубины, ждет ягоды рябины. В ожидании гостей красногруды снегири, а на скорке в рыжих листьях, словно в пышных шубах листьях, величавые дубы грустно смотрят на грибы. Старые и малые сараешки алые, и пурпурный мухомор посреди кротовых нор. Денежки к концу подходят, красный серег спать уходит, солнце красное с небес, гаснут листья вверх из лес. Листопад. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный. Веселый, пеструю стеной стоит над светлой поляной. Березы желтую резьбой блестят в лазуре голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют. То там, то здесь, в листве сквозь ночь просветы в небо, что оконце, лес пахнет дубом и сосной, за лето высохло от солнца. И осень тихую вдовой вступает в пестрый зелень свой. Сегодня на пустой поляне, среди широкого двора, воздушные паутины ткани блестят, как сети серебра. Сегодня целый день играет в дворе последний мотылек, и точно белый лепесток на паутине замирает, пригретый солнечным теплом. Сегодня там такое же мертвое. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный. Веселый, пестрой стеной стоит над солнечной поляной, завороженной тишиной. Реснов Артем. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет осень на полях. Тучи небо колоет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Зашумели воды быстрого ручья, птицы улетели в теплые края. Пануца Станислав. Ноябрь, горбатый старичок, глаза как оттенки, нос крючок, взгляд недовольный и колючий, холодный месяц в небе тучи, золотую осень провожает, а зиму белую встречает. Меня то тепло на холод и устает, уже не молод. Но ветер северный поможет, сорвет листву, в ковер уложит, укроет землю покрывалом, чтоб до весны не замерзал. Державин Тимофей. Мне подруга осень. Руденко. В окне подруга осень листвой шелестит, она меня без спросу печали угостит. Листвой осыплет желтый, а ветерком плеснет, и взяв меня под руку, по парку пойдет. Покажет все наряды, напомнит о зиме, шепнет на ушко тихо, есть радости во мне. Смотри, какие листья, смотри, какой ковер. У каждого сезона есть свой волшебный хор. У лета щебетанье и трели соловья, а у зимы метели и белые снега. Весна поет копелью, журчащая ручья, а осень разукрасит деревья и поля. В окне подруга осень листвой шелестит, она меня на танец листвой пригласит.
Тимофеева Мария. Стих называется «Осень красавица», автор Ален Татинай. Осень красавица в дом к нам пришла, кисти краски с собой принесла. Стала она вокруг рисовать, красным и желтым все заливать. Золотом все вокруг заблестело, желтым и красным деревья одела. Зелень с травы она убрала, серый добавила и замерла. Нет, не годится, решила она. Слишком уж серым стала земля, листья с деревьев все собрала, на землю все скинула вместо ковра. Скучно и стала потом рисовать. С ветром решила она поиграть. Ветер поднял все листочки земли, и закружились они, как могли. Осень взглянула, опять красота, листья летают в вальсе кружа. Вдруг загрустила, затосковала, кистью дождинки нарисовала, и полила с небес вдруг вода, смыла все краски и грязь принесла. Осень шагнула, ушла за порог, скоро снежок заискрится у ног. Бочаров Арсений, 1 Е. Татьяна Усманова. Осенние заботы зайца. Что у зайца на уме? Готовиться к зиме. Раздобыть не в магазине пуховик отменный зимний. Белый-белый белизны, кто в нем бегает до весны. Прежний стал холодноват, да и сер, и маловат. Он зимой в Рождестворе, как мишень на косогоре. Запас не будет в новом, незаметно псам и совам. Белый снег и белый мех, и теплее, и краше всех. Осень. Автор Плещеев. Миновало лето, осень наступила. На полях и в рощах пусто и уныло. Птички улетели, стали дни короче. Солнышко не видно, темные-темные ночи. Ефремова Маша. Осень. Автор Трутнева. Утром мы во двор идем, листья осыплются дождем, под ногами шелестят, и летят, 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 пролетают паутинки с паучками в серединке, и высоко от земли пролетали журавли. Все летит должно быть это, улетает наше лето. Перевитин Саша. Бабье лето. Дмитрий Борисович Кедрин. Читает Веревитин Александр. Наступило бабье лето, дни прощального тепла, поздним солнцем отогрето, в щелке муха ожила. Солнце, что на свете краше, после зябкого денька, паутинок легких в пряже, обвелась вокруг сучка. Завтра хлынет дождик, быстрый, тучи солнце заслонят. Паутинкам серебристым жить осталось 2-3 дня. Жалься, осень, дай нам света, защитись от зимней тьмы. Пожалей нас, бабье лето, паутинки эти мы. Фетисова Настя. Осень. Александр Сергеевич Пушкин. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блескало, короче становился день, лесов таинственная осень с печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман, гусей крикливых караван. Тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора,
стоял ноябрь, уж у двора. Диана. Трутнева. Евгения Трутнева. Улетает лето. Стало вдруг светлее вдвое, двор как в солнечных лучах. Это платье золотое у березы на плечах. Утром мы идем во двор, листья сыплются дождем, под ногами шелестят и летят, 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 пролетают, пролетают паутинки с паучками в серединке. И высоко от земли пролетели журавли. Все летят, должно быть, это улетает наше лето. Гусейнова Эсмира. Сергей Есенин. Отговорила роща золотая, отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли печально пролетая уж не жалеет больше ни о ком. Кого жалеть? Ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет и вновь покинет дом. А всех ушедших грезит конопляник широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голый, а журавли относит ветром вдаль. Я полон дум о юности веселой, и ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябиной красной, но никого не может он согреть. Не обгорят рябиновые кисти, а желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так и я роняю грустные слова. И если время ветром разметая, загребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Горденко Анна. Александр Гаврюшкин. Плутовка осень. Капли танцуют на листьях, дождь на оконном стекле. Осень с душой роднится, или так кажется мне. Рыжая осень, плутовка, я ведь тебя не люблю. Знаю, жонглируешь ловко листьями в нашем саду. Ты ведь не всем безразличен, многие любят тебя. Те, для кого так привычно слякоть и танец дождя. Те, кто осенней порою видит во всю красоту. Я лишь душевной тоскою вижу березы готу. Масельчук Валерия. Березы косы распили, руками клены хлопали, ветра холодные пришли, и топали, затопали. Поникли иглы у пруда, осины задрожали. Дубы огромные всегда, как будто меньше стали. Все присмирело, съежилось, поникло, пожелтело. Лишь елочка пригожая к зиме похорошела. Татьяна Бокова. Осень. Осень скверы украшает разноцветную листвой. Осень кормит урожаем птиц, зверей и нас с тобой. И в садах, и в огороде, и в лесу, и воды приготовила природа всевозможные плоды. На полях идет уборка, собирают люди хлеб, тащит мышка зерна в норку, чтобы был зимой обед. Сушат белочки коренья, запасают пчелы мед, варит бабушка варенье, в погреб яблоки кладет. Уродился урожай, собирай дары природы. В холод, в стужу, в непогоду пригодится урожай. Серегина Милена. Стихотворение собственного сочинения. Вот и осень к нам пришла. На траве блестит роса, листья падают с деревьев, как пушок.
собираются в узорчатый кружок. Вальс осенние листики станцуют, сильный ветер их пронумерует. А царица осень всех подружит, потому что листики ей верно служат. Гарина Анастасия. Кудримова. Золотая осень чудной красоты. Голубое небо, яркие цветы, золотая осень чудной красоты. Сколько солнца света, нежного тепла, это бабье лето осень нам дала. Рады мы последним теплым ясным дням, на пеньках опятым в небе журавлям. Будто бы художник смелой рукой расписал березы краской золотой, а добавив красным расписал кусты, клёны и осины дивной красоты. Получилось осень глаз ты оторвать. Кто еще сумеет так нарисовать? Дашева Ульяна. Игорь Магнер. Посмотри, как день прекрасен. Посмотри, как день прекрасен, и как ясен небосклон, как горит на солнце ясен, без огня пылает клен, и кружится над полями, как жар птицы лист багряный, и багряны, как рубины, рдеют ягоды рябины, в ожидании гостей красногрудых снегирей. А на взгорке в рыжих листьях, словно в пышном шубе листья, величавые дубы смотрят грустью на грибы. Старый и малый, сыроежки алый, бумбурный мухомор посреди коротовых нор. День лишь тем к концу подходит, в красный терем спать уходит. Солнце красное с небес, гаснут листья, меркнет лес. Плужникова Софья. Юлия Каспарова. Осенние листочки. Листочки танцуют, листочки кружатся, и ярким ковром мне под ноги ложатся. Как будто ужасно они занятые, зеленые, красные и золотые. Листочки кленовые, листочки дубовые, пурпурные, алые, даже бордовые. Бросаюсь я листьями вверх наугад, я тоже устроить могу листопад. Продолжает выступление ученики 2 В класса. Васильева Варвара. «Осень в лесу», Авраам Гантай. Перевод В. Валентина Берестева. «Осень в лесу каждый год платит золотом за вход. Поглядите на осину, вся одета в золото, а сама лепечет, стынул и дрожит от холода. А березка рада желтому наряду. Ну и платье, что за прелесть! Быстро листья разлетелись, наступил мороз внезапно, и березка шепчет, зябнул, прохудилась и у дуба, позолоченная шуба, спохватился дуб, да поздно, и шумит он, мерзнул, мерзнул, обмануло золото, не спасло от холода. Гаджиева Элина. Валентина Гориславец. Сказочная осень. К нам в гости сказка осень, с подружками пришла, дожди и небо просим, и краски принесла. В начале сентябринки раскрасили листву, им помогли дождинки создать палитру всю. За ними октябринки позвали всех на бал. Нет краше той картинки, когда весь лес плясал. А тыквы в желтых лентах созрели для карет. Там журавли на флейтах играли минуэт. Ну вот и ноябринки вошли в осенний зал. И вальс в волшебной дымке прощальный зазвучал. Смахните с глаз грустинки, мы встретимся опять. Подскажут паутинки, когда нам осень ждать. Гусь Кристина, 2 В класс. Валентин Берестов. Урок листопада. А дальше, ребята, урок листопада. Поэтому в класс возвращаться не надо.
звонок прозвенит. Одевайтесь скорей и ждите меня возле школьных дверей. И парами следом за ней, за милой учительницей своей, торжественно мы покидаем село. А в луже сложают листвы намело. Глядите, на елочках темных подлески кленовые звезды горят, как подвески. Нагнитесь за самым красивым листом, в прожилках малиновых на золотом. Запомните все, как земля засыпает, а ветер листвой ее засыпает. А в роще кленовой светлей и светлей, все новые листья слетают с ветвей. Играем и носимся под листопадом с печалью задумчивой женщиной рядом. Монахова Диана. Николай Алексеевич Некрасов. Славная осень. Славная осень, здоровый, ядреный, воздух усталый, силы бодрит. Лед не окрепший на речке стадионе, словно как тающий сахар лежит. Около леса, как в мягкой постели, выспаться можно, покой и простор. Листья поблекнуть еще не успели, желтый и свежий лежат, как ковер. Славная осень, морозные ночи, ясные тихие дни. Нет безобразия в природе, и кочи, и мховые болота, и пни. Все хорошо под сиянием лунным, всюду родимую Русь узнаю. Быстро лечу я по рельсам чугунным, думаю, думаю. Автор Лариса Преображенская. Осень и приметы. Тонкая березка в золото одета. Вот и появилась осень и приметы. Птицы улетают в край тепла и света. Вот вам и другая осень и приметы. Сеет капли дождя целый день с рассвета. Этот дождь тоже осень и приметы. Горд мальчишка, счастлив, ведь на нем одета школьная рубашка, купленная лето. Девочка с портфелем, каждый знает, это осень идущий, верная примета. Шамринская Валерия. Алексей Болонский. В лесу. Кружат листья над дорожкой, лес прозрачный, багряный. Хорошо бродить с лукошками вдоль опушек и поляны. Мы идем под ногами, слышим шорох золотой, пахнет влажными грибами, пахнет свежестью лесной. И за дымкой туманной вдалеке блестит река, расстелила на полянах осень желтые шелка. На буграх красавцы клены, алым вспыхнули огнем, сколько рыжиков, опенок сзади в роще берет. По лесам гуляет осень, краше этой нет поры, и в лукошках мы уносим в лес от щедрой. Второй Г-класс. Сиренко Виктория. Федор Тютчев. Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарный вечера. Где бодрый снег гулял и падал голос. Теперь уж пусто все, простор везде. Лишь паутинный тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно более, но далеко еще до первых зимних бурь, и льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Анова Даша. Кружат листья над дорожкой, лес прозрачен и багрян. Хорошо бродить с лукошком вдоль опушек и полян. Мы идем под ногами, слышим шорох золотой. Пахнет влажными грибами, пахнет свежестью весной. И за дымкой туманной вдалеке блестит река. Расстелила на полянах осень желтая шелка. Через хвою луч веселый, чащу ельника проник.
хорошо у влажных елок, смятью круги брали, на буграх красавцы клены, алым вспыхнули огнем, сколько рыжиков, опенок за день в рощи наберем. По лесам гуляет осень, краше да и нет поры, и в лукошках мы вносим леса щедрые дары. Авагян Сильвена. Александр Сергеевич Пушкин. Уж небо осенью дышало, уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче, становился день, лесов таинственная сень. С печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман. Гусей крикливых караван тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. Шукайлов Сергей, второй Г-класс. Юлия Каспарова, осенние листочки. Листочки танцуют, листочки кружатся, и ярким ковром мне под ноги ложатся. Как будто ужасно они заняты, зеленые, красные и золотые. Листья кленовые, листья дубовые, пурпурные, алые, даже бордовые. Бросаюсь я листьями вверх наугад, я тоже устроить могу листопад. Виктория Руденко, в окне подруга осень. В окне подруга осень, листво шелестит, она меня без спроса печалью угостит. Листво осыплет желтый, а ветерком хлестнет, и взяв мне под руку, по парку поведет. Покажет все наряды, наполнит о зиме, шепнет на ушко тихо, есть радость и во мне. Смотри, какие листья, смотри, какой ковер. У каждого сезона есть свой волшебный хор. У лета щебетанья и трели соловья, а у зимы метели и белые снега. Весна только опели журчащего ручья, а осень разукрасит деревья и поля. В окне подруга осень листво шелестит, она мне Наталья листво пригласит. Митроченков Арсений, второй Д-класс. Автор Валентин Берестов. Урок листопада. А дальше, ребята, урок листопада. Поэтому в класс возвращаться не надо. Звонок прозвенит, одевайте скорей. И ждите меня возле школьных дверей. И парами-парами, следом за нею, за милой учительницей своей. Торжественно мы покидаем село, а в луже служат листвы намело. Глядите, на елочках темных подвески кленовые звезды горят, как подвески. Нагнитесь за самым красивым листом, прожилках малиновых на золотом. Запомните все, как земля засыпает, а ветер ее листвой засыпает. А в роще кленовой светлее и светлей, все новые листья слетают с ветвей. Играем мы, носимся под листопадом, с печально задумчивой женщиной рядом. Баранник Михаил, второй Е-класс. Осень, рыжая девчонка. Осень, рыжая девчонка, это ты смеешься звонко? Осыпаются от звона листья желтые у клена. Знаю, прячешься ты где-то и стираешь краски лета. Бродишь всюду невидимкой, лес окутываешь дымкой. Вырос рыжик на пригорке, утепляют звери норки. Красный листик под осинкой весь опутан паутинкой, а березовые ветки вниз бросают мне монетки. Я любуюсь красотой, леющийся дождик золотой, и листва летит вдогонку вслед за рыжей девчонкой. Федорова Милана, второй Е-класс. Брали в ноябре все сухие листья,
Стало тихо на дворе, празднично и чисто. Засыпает тихий пруд, клумбы опустели. Птицы больше не поют, к югу улетели. В чистоте и тишине осень отдыхает. День за днем она зиме место уступает. Второй Е-класс. Захаров Егор. Осенние листья шуршат под ногами, всю землю крыв разноцветным ковром, и кленов осенних холодное пламя сверкает на солнце прощальным костром. А ветер играет с рябиновой веткой, и гроздью мелькает в осенней листве. В народе давно существует примета, что много рябины холодной зимья. В последних ромашках глазки золотые напомнили вновь об ушедшем тепле. И капли росы, словно слезы живые, с их белых ресничек текут на заре. А ветер все гонит опавшие листья, и клином печальным летят журавли. И поезд, умчавшийся в осень, билетиком желтым помашет вдали. Слепнев Кирилл, второй Е-класс. Стих называется «Два товарища». Жили два товарища, жили не то жили. Вот однажды погулять днем они решили. Только вышли за порог, смотрят листопад. Ну-ка позовем скорей мы других ребят. Листья кружат хоровод ярких красок осени, запестрил весь небосвод, только их подбросили. А друзья под вечер, как домой пошли, по букету осени маме принесли. Никола Кира, второй Е-класс. Александр Сергеевич Пушкин. Уж небо осенью дышало. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче становился день, лесов таинственная сень. С печальным шумом обнажась, ложился на поля туман. Гусей крикливых караван тянулся к югу. Приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. Второй З-класс. Мороз Иван. Ласточки пропали, а вчера залёй все глотили тали, так как все смелькали, вот на той горой. С вечера все спится, на дворе темно, лишь сухой валится, ночью ветер злится, да стучит в окно, лучше в снег да в югу. Лететь грудью лад, словно как испугу, раскричавшись, югу журавли летят. Исаева Злата. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет озеро на полях. Тучи небо кроет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Вот и зашумели быстро ручья, птички улетели в теплые края. Второй З-класс. Бурыкина Сумая. Сев кворечник, улетели птицы, листьям на деревьях тоже не сидится. Целый день сегодня все летят, летят, видно, тоже в Африку улететь хотят.